Добрый вечер. Сегодня у нас третий по счету вечер сказок у камина. И мы продолжаем чтение прекрасной сказки «Маленький принц». Надеюсь, вы устроились удобно, взяли себе чашечку чая и готовы слушать сказку дальше. На пятый день, опять-таки благодаря барашку, я узнал секрет маленького принца. Он спросил неожиданно, без предисловий, точно пришел к этому выводу после долгих молчаливых раздумий. Если барашек ест кусты, он и цветы ест? Он ест все, что попадается. Даже такие цветы, у которых шипы? Да, и те, у которых шипы. Тогда зачем шипы? Этого я не знал. Я был очень занят. В моторе заел один болт, и я старался его отвернуть. Мне было не по себе, положение становилось серьезным. Воды почти не осталось, и я начал бояться, что моя вынужденная посадка плохо кончится. Зачем нужны шипы? Задав какой-нибудь вопрос, маленький принц уже не отступался, пока не получал ответа. Неподатливый болт выводил меня из терпения, и я ответил наобум. Шипы ни зачем не нужны, цветы выпускают их просто от злости. Вот как. Наступило молчание. Потом он сказал почти сердито. Не верю я тебе. Цветы слабые и простодушные, и они стараются придать себе храбрости. Они думают, что если у них шипы, их все боятся. Я не ответил. В ту минуту я говорил себе, если этот болт и сейчас не поддастся, я так стукну по нему молотком, что он разлетится вдребезги. Маленький принц снова перебил мои мысли. А ты думаешь, что цветы... Да нет же, ничего я не думаю. Я ответил тебе первое, что пришло в голову. Ты видишь, я занят серьезным делом. Он посмотрел на меня в изумлении. Серьезным делом? Он все смотрел на меня, перепачканный смазочным маслом. С молотком в руках я наклонился над непонятным предметом, который казался ему таким уродливым. «Ты говоришь, как взрослая», — сказал он. Мне стало совестно, а он беспощадно прибавил. «Все ты путаешь, ничего не понимаешь». Да, он не на шутку рассердился. Он тряхнул головой, и ветер растрепал его золотые волосы. «Я знаю одну планету. Там живет такой господин с багровым лицом. Он за всю свою жизнь ни разу не понюхал цветка, ни разу не поглядел на звезду. Он никогда никого не любил и никогда ничего не делал. Он занят только одним – складывает цифры. И с утра до ночи твердит одно – я человек серьезный, я человек серьезный. Совсем как ты. И прямо раздувается от гордости. А на самом деле он не человек, он гриб». «Что? Гриб?» Маленький принц даже побледнел от гнева. Миллионы лет у цветов растут шипы. И миллионы лет барашки все-таки едят цветы. Так неужели же это несерьезное дело понять, почему они изо всех сил стараются отрастить шипы, если от шипов нет никакого толку? Неужели это не важно, что барашки и цветы воюют друг с другом? Да разве это не серьезнее и не важнее, чем арифметика толстого господина с багровым лицом? А если я знаю единственный в мире цветок? Он растет только на моей планете, и другого такого больше нигде нет. А маленький барашек в одно прекрасное утро вдруг возьмет и съест его, и даже не будет знать, что он натворил. И это все, по-твоему, не важно? Он густо покраснел, потом снова заговорил. Если любишь цветок, единственный, какого больше нет, ни на одной из многих миллионов звезд, этого довольно. Смотришь на небо, и ты счастлив. И говоришь себе, где-то там живет мой цветок. Но если барашек его съест, это все равно, как если бы все звезды разом погасли. И это, по-твоему, не важно? Он больше не мог говорить. Он вдруг разрыдался. Стемнело. Я бросил работу. Я и думать забыл про злополучный болт и молоток, про жажду и про смерть. На звезде, на планете, на моей планете по имени Земля плакал маленький принц, и надо было его утешить. Я взял его на руки и стал баюкать. Я говорил ему,
цветку, который ты любишь, ничего не грозит. Я нарисую твоему барашку намордник. Я нарисую для твоего цветка броню. Я не знал, что еще ему сказать. Я чувствовал себя ужасно неловким и неуклюжим. Как позвать, чтобы он услышал? Как догнать его душу, ускользающую от меня? Ведь она такая таинственная и неизведанная. Это страна слез. Очень скоро я лучше узнал этот цветок. На планете маленького принца всегда росли простые скромные цветы. У них было мало лепестков, они занимали совсем мало места и никого не беспокоили. Они раскрывались поутру в траве и под вечер увядали, а этот пророс однажды из зерна, занесенного неведомо откуда. И маленький принц не сводил глаз с крохотного ростка, не похожего на все остальные ростки и былинки. Вдруг это какая-нибудь новая разновидность баобаба? Но кустик быстро перестал тянуться ввысь, и на нем появился бутон. Маленький принц никогда еще не видел таких огромных бутонов и предчувствовал, что увидит чудо. А неведомая гостья, скрытая в стенах своей зеленой комнатки, все готовилась, все прихорашивалась. Она заботливо подбирала краски. Она наряжалась неторопливо, один за другим примеряя лепестки. Она не желала явиться на свет встрепанная, точно какой-нибудь маг. Она хотела показаться во всем блеске своей красоты. Да, это была ужасная кокетка. Таинственные приготовления длились день за днем. И вот однажды утром, едва взошло солнце, лепестки раскрылись. И красавица, которая столько трудов положила, готовясь к этой минуте, сказала, позевывая: «Ах, я насилу проснулась. Прошу извинить, я еще совсем растрепанная». Маленький принц не мог сдержать восторга. «Как вы прекрасны!» «Да, правда», — был тихий ответ. «И заметьте, я родилась вместе с солнцем». Маленький принц, конечно, догадался, что удивительная гостья не страдает избытком скромности. Зато она была так прекрасна, что дух захватывала. А она вскоре заметила: «Кажется, пора завтракать. Будьте так добры, позаботьтесь обо мне». Маленький принц очень смутился, разыскал лейку и полил цветок ключевой водой. Скоро оказалось, что красавица горда и обидчива, и маленький принц совсем с ней измучился. У нее было 4 шипа, и однажды она сказала ему: «Пусть приходят тигры, не боюсь я их когтей». «Но на моей планете тигры не водятся», — возразил маленький принц. «И потом, тигры не едят траву». «Я не трава», — тихо заметил цветок. «Простите меня». «Нет, тигры мне не страшны, но я ужасно боюсь сквозняков. У вас нет ширмы?» «Растение, а боится сквозняков? Очень странно», — подумал маленький принц. «Какой трудный характер у этого цветка. Когда настанет вечер, накройте меня колпаком. У вас тут слишком холодно. Очень уютная планета. Там, откуда я прибыла...» Она не договорила. Ведь ее занесло сюда, когда она была еще зернышком. Она ничего не могла знать о других мирах. Глупо лгать, когда тебя так легко уличить. Красавица смутилась, потом кашлянула раз-другой, чтобы маленький принц почувствовал, как он перед нею виноват. «Где же ширма? Я хотел пойти за ней, но не мог же я вас не дослушать». Тогда она закашляла сильнее, пускай его все-таки помучит совесть. Хотя маленький принц и полюбил прекрасный цветок и рад был ему служить, но вскоре в душе его пробудились сомнения. Пустые слова он принимал близко к сердцу и стал чувствовать себя очень несчастным. «Напрасно я ее слушал», — доверчиво сказал он мне однажды. «Никогда не надо слушать, что говорят цветы. Надо просто смотреть на них и дышать их ароматом. Мой цветок напоил благоуханием всю мою планету, а я не умел ему радоваться. Эти разговоры о когтях и тиграх, они должны были меня растрогать, а я разозлился». И еще он признался: «Ничего я тогда не понимал.
Надо было судить не по словам, а по делам. Она дарила мне свой аромат, озаряла мою жизнь. Я не должен был бежать. За этими жалкими хитростями и уловками надо было угадать нежность. Цветы так непоследовательны. Но я был слишком молод. Я еще не умел любить. Как я понял, он решил странствовать с перелетными птицами. В последнее утро он старательней обычного прибрал свою планету. Он заботливо прочистил действующие вулканы. У него было 2 действующих вулкана. На них очень удобно по утрам разогревать завтрак. Кроме того, у него был еще один потухший вулкан. Но, сказал он, мало ли что может случиться. Поэтому он прочистил и потухший вулкан тоже. Когда вулканы аккуратно чистишь, они горят ровно и тихо, без всяких извержений. Извержение вулкана – это все равно, что пожар в печной трубе, когда там загорится сажа. Конечно, мы, люди на Земле, слишком малы и не можем прочищать наши вулканы. Вот почему они доставляют нам столько неприятностей. Потом маленький принц не без грусти вырвал последние ростки баобабов. Он думал, что никогда не вернется. Но в то утро привычная работа доставляла ему необыкновенное удовольствие. А когда он в последний раз полил чудесный цветок и собрался накрыть колпаком, ему даже захотелось плакать. «Прощайте», — сказал он. Красавица не ответила. «Прощайте», — повторил маленький принц. Она кашлянула, но не от простуды. «Я была глупая», — сказала она наконец. «Прости меня и постарайся быть счастливым». И ни слова упрека. Маленький принц очень удивился. Он застыл, растерянный, со стеклянным колпаком в руках. Откуда эта тихая нежность? «Да-да, я люблю тебя», — услышал он. «Моя вина, что ты этого не знал. Да это и не важно. Но ты был такой же глупый, как и я. Постарайся быть счастливым. Оставь колпак, он мне больше не нужен. Но ветер? Да не так уж я и простужена. Ночная свежесть пойдет мне на пользу, ведь я цветок. Но звери, насекомые. Но должна же я стерпеть 2-3 гусениц, если хочу познакомиться с бабочками. Они, наверное, прелестны. А то кто же станет меня навещать? Ты ведь будешь далеко. А больших зверей я не боюсь. У меня тоже есть когти». И она в простоте душевной показала свои 4 шипа. Потом прибавила: «Да не тяни же, это невыносимо. Решил уйти, так уходи». Она не хотела, чтобы маленький принц видел, как она плачет. Это был очень гордый цветок. На сегодня все. Спасибо вам за внимание. Доброго вечера.